В эфире программа «Актуальное интервью», в студии Юлия Великодная. Команда из разных городов страны в Якутске учится маркетинговой системе и привлечению инвестиций для своих проектов. Программа «100 городских лидеров» призвана вовлечь активных граждан в процессы изменения российских городов к лучшему. И сегодня гость нашей студии Татьяна Журавлева, руководитель Центра городских компетенций, Агентства стратегических инициатив. Мы поговорим о том, как отбирались лучшие проекты, какими видят города сами жители и чего ждут от инициативных граждан организаторы проекта. Татьяна, здравствуйте. Здравствуйте. Наверняка Якутск не случайно выбран местом проведения образовательного модуля. Да, безусловно, Якутск является у нас одним из, я бы так сказала, топовых проектов в рамках первого федерального акселератора городских проектов. И поэтому мы решили показать командам не просто колорит Якутии, но еще то, как работают и реализуются проекты в Якутске. Кто участники, сколько их? Участников в этот раз в Якутию приехало 20 человек. Это треть от всех наших команд. Это города Боровичи, Полярные Зори, Городец, ну практически вся Россия. А как будет проходить модули, что станет результатом работы? Сейчас они занимаются упаковкой продукта. Сейчас их городской проект должен дойти до конечного пользователя. Они должны очень четко понимать, кто будет получателем этого городского проекта. На протяжении 2 дней они будут формировать стратегию продвижения продукта, будут понимать, кто их пользователь окончательно, и будут формировать для них уже конкретное предложение по тому, как их можно вовлекать жителей городов вот в эти самые городские проекты. Ну а потом проект может стать вот в городе, появиться? Проект уже появляется в городе, уже на протяжении 5 месяцев мы работаем в этом акселераторе, команда уже выходит в поле, уже начинает первые городские изменения. Например, город Городец у нас уже, они реализуют маршрут исторических зданий, и они уже привели в порядок первые 4 здания, которые есть. Якутская команда также показывает уже большие результаты. Они уже провели первые сессии с детьми и строят вот тот самый якутский Хогвартс, о котором везде говорят, поэтому проекты уже реализуются на местах, просто это следующий этап, следующий шажочек для их полного воплощения. Вот насколько дорогие проекты и сложно ли привлекать инвесторов? Это тоже один из блоков работы уже на завтра, который у нас случится вот в эти выходные. Это история про спонсорство, история про привлечение стейкхолдеров, о том, каким образом, из каких источников получать деньги, но мы ориентируем команды на то, чтобы они привлекали, создавали малый и средний бизнес в этих городских проектах. А можете какой-то успешный, может быть, из других городов привести пример? Успешных проектов, они практически все у нас сейчас успешные, что меня, безусловно, радует. Команды настолько активные, настолько яркие. Вот я уже рассказала про Городец. Например, в городе Боровичи, Новгородской области, у нас сейчас вот буквально установился контейнер, и на огромной реке Мста, это была одна из артерий, соединяющих Москву и Санкт-Петербург, сейчас установлен обычный контейнер, который сейчас в течение недели местные жители при помощи арт-художников, архитекторов и так далее, они приведут его в порядок, сделают арт-объект, там будет открытый лекторий и концертная площадка. Это такой маленький-маленький момент, который приведет к тому, что будет ревитализирована вся набережная реки. А по каким критериям отбираются проекты? Их было 7 всего. Они у нас есть на нашей крауд-платформе 100 городских лидеров, 100городов.ру. Это история про эффективность, это история про снижение капитальных затрат и снижение эксплуатационных затрат. Это очень важный момент, потому что когда мы с вами делаем какой-то большой проект, мы должны понимать, кто его потом будет содержать. Мы с вами замостили новую набережную, сделали, надо понимать, кто ее будет держать в порядке. Третья история – это новизна для города. Это очень важно, чтобы проект был новым для города. Команда – это для нас была ключевая история. Команда у нас разнородная. Команда у нас состоит из представителей и власти, и бизнеса, и общественности. И это, конечно же, история про сам проект, про то, насколько он может быть реализуем, и про то, насколько он соответствует всем мировым тенденциям. А в основном участники это архитекторы или обычные люди? Нет, я повторюсь, это команда, состоящая из 3 представителей. Это обязательно предприниматель, это обязательно активист, общественник, это активный горожанин, может быть, это не обязательно НКО. И это представитель от власти, от муниципалитета, который готов поддерживать и создавать те условия для того, чтобы этот проект состоялся. Поэтому их как минимум 3, вот из этого у нас стоит команда. А как они друг друга находят, как они становятся командой? Для нас это тоже загадка. Сначала была, но мы не ожидали такого наплыва, потому что мы думали, что собрать такую команду в городе очень тяжело. Но к нам пришло 583 заявки за месяц, за первый месяц, когда у нас была объявлена кампания по сбору заявок из 154 городов. Это люди, которые уже готовы сейчас собраться. То, каким образом они себя нашли, мы как раз сейчас это анализируем и пытаемся понять, а можем ли мы сделать технологию для всех городов, чтобы все так друг друга находили. А в Якутске много команд? В Якутске у нас 2 команды прошли.
Заявок было, по-моему, 5, прошли 2. Одна прошла в очный акселератор, вторая прошла в онлайн-акселератор. Очный акселератор – это вот часть проекта «Парка будущих поколений», который сейчас превратилась в Хогвартс. Чудесная работа. Якутия сейчас, Якутск, единственный город, который сейчас задумывается о поколении Z, о следующем поколении, о детях, которые могут формировать тот город, потому что им там жить. И это действительно огромное, мне кажется, преимущество для всей России. А вторая история – это онлайн-акселератор, это проект «Ворота в Якутск». Это история с ревитализацией парка сразу на въезде в город. Насколько я знаю, сейчас только 25 городов в списке. Вот будет ли программа расширяться? Да, у нас сейчас 25 городов в очном списке, те, которые ездят на учебу, с которыми мы работаем очно. 28 городов у нас онлайн, которые мы сопровождаем через нашу крауд-платформу. И в следующем году будет подобный набор. Сейчас мы предполагаем, что программа продлится 5 лет, и каждый год 25 городов мы будем брать в работу. Центр городских компетенций составили топ-5 представлений жителей страны о современном городе. Вот в каком городе хотят жить современные люди? Что вот представляет из себя? Меня очень радует, что люди наконец-то начали об этом задумываться и наконец-то формировать запрос в то, в каком городе они хотят жить, а не разрозненные жалобы о том, что здесь нам поменяйте тротуар, здесь нам посадите цветочки. Нет, они четко понимают, что они хотят жить в городе, который доступен, то есть он должен быть и то, что называется город в кармане, и он должен быть доступен с точки зрения логистики. Он должен быть чистым, он должен быть понятным с точки зрения указателей, с точки зрения навигации для любого пользователя, который туда приходит, и жители тоже об этом думают, это прекрасно. И город должен быть сформирован под запрос конкретных жителей конкретного района. Мы не хотим, чтобы рядом с нами строилось футбольное поле, если мы его не хотим. Поэтому жители готовы участвовать в создании своего города сейчас самостоятельно. А как будет проходить образовательный модуль? Кто будет учить чему? 2 эксперта, Константин Гаранин и Роман Золин. Константин Гаранин – это специалист по территориальному маркетингу, Роман Золин – это специалист из Старой Руссы, который занимается сервисным дизайном. Они будут учить маркетинговой стратегии упаковки продукта, а Екатерина Мальцева продолжит эту историю со спонсорством и с привлечением финансирования стейкхолдеров. Вот мы надеемся, что они успеют за это короткое время освоить весь материал. А вот если сравнить проекты вот наших якутян с другими городами, чем они отличаются или, может быть, схожи? Чем? Они очень сильно всем отличаются, безусловно, потому что есть особенности, есть возможности. Но я еще раз, опять же, вернусь к своей мысли о том, что проект Якутия сейчас – это новейшая и передовая история вообще для всей России. Потому что работа с детьми и работа с пониманием их запросов о том, как будет выглядеть будущее города, как будет выглядеть будущее образование в этом городе, это, конечно, уникальная история. Я надеюсь, что она увенчается успехом. Мы будем в этом помогать, как только можем. Вы не первый раз в Якутске и можете следить, как он развивается. Вот что вы можете об этом Город сказать? только хорошеет. Я очень люблю Якутск, я очень люблю Якутию. Это, пожалуй, да простят меня остальные регионы, один из моих самых любимых регионов. Город только хорошеет. Я сейчас вот буквально проехалась по центральным улицам. Видно, что и фасадная часть меняется, и зеленая часть меняется. Сейчас еще у меня будет время, чтобы поездить, посмотреть побольше, что еще поменялось, что еще стало лучше. Вы сказали, что первые проекты уже реализуются. Каких результатов ожидаете? У нас уже 20 тысяч человек, людей по всей стране в этих 26 городах, горожан сформировали свои запросы, и они вышли на сессии соучаствующего проектирования. Это значит, что они не просто озвучили, что мы хотим, это значит, что они приняли участие в проработке проектов, они сказали о том, где, что и как должно быть расположено. У нас сейчас порядка 100 тысяч человек, 98-184, если быть точным, человек на крауд-платформе. Это значит, что люди заходят, голосуют за те проекты, которые им нужны, они оставляют свое мнение по поводу проектов, они оставляют даже свои дизайн-проекты. Например, у нас сейчас есть город Полярные Зори, это маленький городок в Мурманской области на 14 тысяч человек, и там у нас сейчас реализуется крауд-проект по разработке логотипа города света, потому что в Полярных Зорях день в декабре месяце длится всего 21 минуту. И поэтому мы решили с командой проекта, что у нас будут такие световые инсталляции, и под это нужен брендинг города. И вот сейчас дизайнеры со всей страны
страны разрабатывают этот логотип, который происходит. Вот 100 тысяч человек, которые у нас сейчас вовлечены в эту работу очень активно. Плюс экспертное сообщество, которое включается в каждом городе сейчас, и для нас очень важно не просто привлекать федеральных экспертов, но и растить экспертов на местах внутри, чтобы каждый житель мог в конце концов сказать о том, как правильно или как неправильно, чтобы реализовывался тот или иной городской проект или развивался тот или иной район, город, двор, неважно, о каких масштабах мы говорим. И это также порядка уже 5000 человек, которые у нас вовлечены очень активно в эту работу. А если мнения расходятся? Это прекрасно всегда. Конкуренция, более того, иногда возникает, когда на базе одного проекта возникает типичный проект и возникает гонка между двумя группировками. В этом смысле это прекрасно. Конкуренция, она рождает качество. И поэтому мы только за и только всегда ее приветствуем. А если возникают какие-то споры, вот прямо споры, касающиеся не конкурирующих идей, а споры, ну, знаете, бывают иногда споры на пустом месте. Надо подстригать траву или не надо подстригать траву? На 3 сантиметра или на 5 сантиметров она должна быть. В этом смысле мы предлагаем разные методики того, как их фасилитировать и как их убрать. Мы все-таки стремимся поддерживать сейчас людей, которые делают, они говорят. А бессмысленные споры, это, пожалуйста, в Фейсбуке, можно в комментариях все обсудить. Татьяна, вы можете пожелать что-нибудь потенциальным участникам, нашим зрителям? Может быть, они смотрят и загорелись, и у них есть какие-то идеи? Я могу пожелать только то, чтобы все были вдохновенными, чтобы любили свой город, чтобы стремились его изменить к лучшему, не боялись предлагать свои идеи этих изменений и начинали их внедрять уже сейчас самостоятельно, а мы со своей стороны готовы всегда поддержать со стороны агентства, со стороны программы. Спасибо, Татьяна. Я напомню, вы смотрели программу «Актуальное интервью». Мы говорили об образовательном модуле проекта «100 городских лидеров». Оставайтесь с нами.